Триває вечірня панорама. У нас в студії гість Галина Горбунова, голова Житомирського осередку громадської організації Всеукраїнський клуб бухгалтерів. Вітаю вас у нашій студії, Галина Олександрівна. І перше запитання: чим займається ваша громадська організація? Які її основні задачі? Ну, основное направление деятельности Всеукраинского клуба бухгалтеров по всей Украине, в частности в Житомирской области, это э, повышение знаний у бухгалтерского сообщества, решение неурегулированных вопросов, которые очень часто встречаются у нас, помощь бухгалтерам в их практической работе. И... Э, Повышение значимости э, имени бухгалтера. Профессии бухгалтера. Профессии бухгалтера как в глазах самого бухгалтера, так и в глазах нашего сообщества. Ну вот каким чином такие высокие цели, задачи <laughs> можно втилювать? Ну, как общественная организация, мы уже второй год проводим постоянные бесплатные семинары, клубы такие встречи с бухгалтерами нашей области. Вот недавно, то есть вчера даже, мы провели уже 23-й по счету совместной с налоговой администрацией Житомирской области семинар, где вот как раз накануне квартальной отчетности дали бухгалтерам ответы на интересующие их вопросы по налогу на добавленную стоимость, по другим вопросам, которые их сейчас интересуют. После семинара они могли получить ответы на свои индивидуальные вопросы, могли пообщаться с друг с другом. Такие семинары у нас проходят постоянно. Вот каждый месяц это само собой кроме того в прошлом году осенью мы провели специальный семинар для бухгалтеров бюджетной сферы. З нашим казнечистом із інспекцією і для бухгалтерів агро з нашим управлінням агропромислового розвитку. Ну, ви сказали, що вам задають запитання, бухгалтеринку на таких семінарах, але ну, можливо, є запитання, на які ви не знаходите відповіді, що ви робите от з цими запитаннями, систематизуєте їх, можливо, даєте пізніше відповідь на ті запитання, які ну, виникають під час семінарів. Ми збираємо всі відео, які нам задаються на сімей. Которые бухгалтера, на которые бухгалтера не находят ответы. И мы очень плотно сотрудничаем с изданием Баланс. Это издание выдает несколько изданий для бухгалтеров. Это «Баланс для коммерческих предприятий», «Баланс бюджет для бюджетных», «Баланс агро для предприятий сельского хозяйства» и «Библиотека для всех предприятий». Эти вопросы мы передаем в редакции. Редакции работают над ними, отвечают на своих страницах, а индивидуальные такие вопросы отвечают лично бухгалтеру. Если встречаются неурегулированные вопросы, значит мы как общественная организация и со своей стороны издательство обращаемся в органы законодательства с, не, только с не только с вопросом урегулирования этих вопросов, а и с предложением, как их решить. И еще нам очень в этом помогают все украинские конгрессы. Вот в этом году будет уже седьмой конгресс, а по результатам прошлогоднего шестого конгресса была принята резолюция, передана наши законодательные органы и уже принят ряд изменений в налоговый кодекс положительные для бизнеса. Вот в частности, малый и средний бизнес может уже сдавать э, налог. по Поприбилі один раз в год, Вот це ну очі угу. положительне рішення, яка ще новина з якою новиною ви ще прийшли сьогодні <свят> до нашої студії, і можете про неї повідомити бухгалтерів, які дивляться нашу передачу. Ну у нас проводяться різні конкурси. Проводиться конкурс «Лучший підприєметелі. года. Проводятся конкурсы «Лучший налогоплательщик». Вот. Но мы решили провести конкурс «Лучший бухгалтер Украины». И для того, чтобы поднять значимость профессии бухгалтера, и для того, чтобы руководитель обратил внимание на своего бухгалтера, понял, насколько тяжело в сегодняшних условиях работать бухгалтеру. И в том предприятии, где бухгалтер и руководитель работают в такой связке, там обычно не возникает проблем. А если бывают проблемы, то они решаются быстро, и предприятие работает с положительным эффектом в бизнесе. Ну и, конечно, в бюджетной сфере тоже. И вот для этого объявлен конкурс «Лучший бухгалтер Украины». Этот конкурс проходит у нас в трех номинациях в этом году. Вообще планируется, что это будет ежегодный конкурс. Первая номинация – это «Лучший бухгалтер Украины в коммерческой сфере». Сюда относятся и агропредприятия. Вторая номинация – это «Лучший бухгалтер Украины в бюджетной сфере». И третья специальная номинация – это «Лучший бухгалтер України по зарплаті. Ну от будь-який бухгалтер, де б він не працював, може стати учасником цього конкурсу, так? І яким чином можна взяти участь у конкурсі, от, які дії бухгалтера, якщо він от хоче стати найкращим стати бухгалтером найкращим України? Найкращим бухгалтером. Ну, в першу чергу, необхідно зареєструватися на нашому сайті. Давайте покажемо адресу от сайту вашого, так. зарегистрировать свое участие любой как бухгалтер так и финансовый работник может на нашем сайте до 28 апреля включительно ему дается личный такой код и начиная с 15 апреля у нас будет проходить первый тур он может в любое время зайти и пройти тесты там будет 32 тестовых вопроса и ну так как обычно тесты угу. нужно выбрать правильный ответ можно набрать максимально 100 баллов в первом туре. Тот, кто наберет более 80 и больше, проходит во второй тур, который будет проходить в мае месяце. Ну а второй тур будет проходить у нас 13 мая по 2 июня. И те бухгалтера, которые пройдут во второй тур, получат приглашение на этот второй тур. И там задания будут... Ну, в виде эссе. Mm -hmm. То есть бухгалтер будет рассказывать о своих достижениях, о том, какие у него планы, какое видение его работы. То есть лиричный выступ. Лиричный еще. выступ, да. Туда принимаются желательно даже выслать фотографии. Вот. Не только вот бухгалтера как бухгалтера, а как бухгалтера как человека. Я думаю, что скоро будет конкурс красы с бухгалтеров. А наши бухгалтера все очень прекрасные, в основном это женщины, и они берут на себя такой ответственный момент в работе предприятия и тянут это на своих плечах. И, конечно, всегда остаются прекрасными. Ну, вот какие призы ожидают победителей, возможно, призеров этого конкурса? В номинации «Лучший бухгалтер Украины коммерческой сферы» и «Лучший бухгалтер Украины в бюджете первый приз это 50 тысяч гривен. Вот, плюс э, поездка... А на... на Майами. Поездка нет. Ну, немножко не на Майами, но я думаю, что ничем не хуже. Поездка на Всеукраинский конгресс. В этом году Всеукраинский конгресс будет проходить летом в Буковеле. Это не только повышение своей квалификации и возможность пообщаться с нашими законодателями на конгрессе. Там и хорошая программа отдыха, то есть можно совместить два в одном. Ну и третья номинация «Лучший бухгалтер Украины по зарплате» – это первое место, приз в 10 тысяч гривен и тоже поездка на Конгресс. То ну, есть, я думаю, стоит побороться. Я думаю, шановные бухгалтеры, цикавые пропозиции. И я да. дякую вам за то, что вы пришли сюда. Можливо, вы еще что-то хотите сказать да, еще на завершение. Да, вот. И прошу, звер... звертайтесь. Ось да. ну, второе место у нас тоже не останется без призов. Это будет ноутбук с программным обеспечением. И третье место – это программное обеспечение. Я призываю всех наших бухгалтеров принять активное участие. У нас э, Житомирщина не раз занимала первые места. Я считаю, что мы достойны, у нас очень умные. Умний, красивий, прекрасні бухгалтера, смілий, які обязательно будуть участвовать і побіжити в цьому конкурсі. Дякую, Галина Олександрівна, за те, що взяли участь у нашій сьогоднішній передачі. Вечірня панорама триває. І ми ще з вами побачимося в цій студії. До побачення. До побачення.